Классическую музыку надо слушать. Это биотоки какие-то, вот, это аура, вот это создается, вот это невидимые, вот, может быть, даже эти звуки можно где-то потрогать, понимаете? Но мир меняется, мир становится еще круче. Людовик Энаути. Много молодежи, тиктокеров много. Больше меня знают, оказывается, его музыку. Но музыка, потрясающая музыка. Это очень хорошие музыканты, на профессиональный звук, на очень качественное исполнение, именно и очень качественное исполнение. Ребята очень талантливые. И что-то будет. Это каждый человек, который придет на концерт, он должен прислушаться своего сердца изнутри. Вот он должен слушать себя изнутри. Не то, что вот ушами услышал и все. Нет, что-то другое. Вот как бы отсюда звуки идут, и вот все-таки сюда заходят, и они должны где-то отсюда. И в мозгу, и где-то в сердце, там должна вот звучать музыка. Не здесь, а вот в сердце, в душе. Если мы этого добьемся, это будет очень хорошо, потому что значит мы в правильном пути, в правильном направлении. Планов очень много, произведений много. Я думаю, какой-то вот коллектив займет достойное место, свое место в культурной жизни нашей столицы, и не только нашей столицы. Как-то с ребятами вот сидели, мы обсуждали, что мы можем сделать еще, кроме классических выступлений с классическим оркестром. То есть в генеральной линии остается классический оркестр, да? Вот, но что-то захотелось где-то вот что-то нового формата, что-то новое. И вот попытались сейчас, пытаемся что-то создать. То есть у нас как бы сейчас получилось. Есть ребята, единомышленники, собрались, и все двумя руками. Вот. Но основной костяк будет небольшой. Можем приглашать музыкантов. И это все происходит, мне кажется, все интересно и впереди. Сейчас вот мы только-только создались. И это, опять же, я повторюсь, группа единомышленников, именно которые очень здорово, ребята очень здорово играют, каждый на своем инструменте. Есть студенты консерватории, есть хорошие скрипачи, которые хотят, вот не то, что не тесно, в классике тесно не бывает. Это сейчас молодые ребята, сейчас мир настолько быстро меняется, но тем не менее, классика остается классикой. Классику никто не отменял, и дай бог никто не сможет отменить. Это я вам уже точно говорю. Не смогут никто отменить классику. Вот. Но вот желание ребят, наше желание вот сыграть что-то новое для бишкекской публики, может быть, для гостей. Неоклассика — это более полегче, чем классика, но
Сейчас в современном мире очень много, даже компьютер сочиняет музыку, но когда это одно, но когда человек вот улавливает настроение нынешних людей, нынешней молодежи, вот где-то есть вот эта вот связь музыки с человеком. Молодежь совсем другая. Сейчас люди немножко другие. Вот этот век чем отличается? Потому что есть цифровизация или там, я не знаю, но есть интернет, есть космос уже, в космос уже летает уже. Раньше только космонавты летают, сейчас туристы уже летают в космос. Я не знаю еще какие примеры привести. Но мир меняется, мир становится еще круче, мир меняется еще быстрее, мир становится еще быстрее. И мне кажется, вот, если честно говоря, я прислушался нашим молодым музыкантам и с удовольствием я поддерживаю эту идею. Мне нравится, и мне кажется, должно быть все хорошо, потому что эта музыка тоже имеет право жить, имеет право исполняться. Наши ребята имеют полное право исполнять такую музыку с удовольствием, потому что все это идет от сердца, от всей души. Первый концерт скоро будет, и мы ожидаем, что-то ожидаем, но я не знаю, что мы еще, как это все будет. Еще пока мы 100%, ну, мы примерно знаем, но я не хочу много об этом говорить, потому что не мы должны говорить. Людовик Эйнаути, это итальянский композитор, пианист. Вот его произведение мы будем играть. Очень интересное, очень интересное. Его произведения в каких-то фильмах используются. И, честно говоря, много молодежи, тиктокеров много. Вот очень, и в Инстаграме много молодежи сидят. Вот они, оказывается, больше меня знают, оказывается, его музыку. И, честно говоря, я недавно сам только начал слушать, и для меня тоже очень интересна эта музыка. Вот. Я думаю, будет очень интересно. Вот один композитор говорил, великий, я не помню кто, чтобы почувствовали тебя, надо самому очень сильно чувствовать. Если ты будешь очень чувствительно играть, тебя почувствуют. Мне кажется, вот нам предстоит вот такое вот исполнение. Но здесь все-таки есть какой-то минимализм, именно вот есть. Но музыка, потрясающая музыка, просто, знаете, и больше у рояля, вот здесь очень много игры у рояля. И вот на рояле будет играть Марат Джунушев, наш молодой талантливый музыкант, пианист, композитор, кстати, очень хороший. Вот. И очень много музыкантов. Я думаю, ну, скоро, у нас есть Инстаграм, Ойно оркестр. Я думаю, кто хочет, может зайти в Инстаграм и знакомиться. Классическую музыку надо слушать. Вот пока вы не будете слушать, вот вкусную еду надо пробовать, да? Вот пока вы не пробуете, вы не почувствуете этот вкус. Также вот, классическую музыку надо прийти слушать. И она как еда, сразу вы не почувствуете. Это надо несколько раз побывать, но потом классическая музыка может так вас взять и сказать: сиди здесь и слушай меня, и вы не сможете уйти. Допустим, времена года Вивальди. Весна, лето, осень, зима. Очень четко передает. И мне кажется, весь мир слушает. И весна начинается очень ярко. Ми мажор. Это очень
что-то просыпаешь, тюльпаны, я не знаю, подснежники, там, цветы, только бутончики такие, и пение птиц. Это очень хорошо передается. Мне не кажется, я очень точно должен сказать, надо классическую музыку слушать и впитывать вот что-то. И потом потихоньку ваше сердце, вот это, которое душа, она начнет... Я вас уверяю, что ваше сердце будет потихоньку уже двигаться в лучшую сторону. И после классической музыки, как после концертов классической музыки, вы будете становиться только лучше, внутренне, внешне. Вы будете немножко другим человеком в лучшую сторону, понимаете? И вы это очень скоро почувствуете. Несколько раз надо ходить. И потом вас уже классическая музыка не сможет уже отпустить. Даже вы сами не захотите. Ну, такое есть свойство, есть такое вот притяжение. Да. Да, вначале может не понравиться. Ой, что-то. А когда вживем слушаешь, когда музыканты сидят и играют, и что-то вот это биотоки какие-то, вот, это аура, вот это создается, вот это невидимые, вот, может быть, даже эти звуки можно где-то потрогать, понимаете? И когда человек слушает и попадает в вот эту волну, то есть и он немножко вот так взлетает и обратно вот садится, и причем это очень мягко, и раз, аплодисменты, и концерт заканчивается, и ты идешь, и человек чувствует, что он другой, что он меняется в лучшую сторону. Я всегда со своими студентами разговариваю и говорю, ну, меняется в лучшую сторону. Вот. Это также, мне кажется, не кажется, я вас уверяю, это так.